Всем привет, садоводы и огородники. Давайте я сразу перейду к делу и не буду вам рассказывать о том, что тюльпаны одни из самых красивых весенних цветов, и вряд ли найдется хоть один сад, в котором весной не цветут тюльпаны. Нужно отметить, что кроме декоративных качеств, эти цветы обладают еще одним достоинством – неприхотливостью. Приобрела в этом году тюльпаны, если кому интересно, это сорта Канаста, Триумф Хелмар, Триумф Happy Generation, Queensland, DJ Parrot, Black Parrot. Перед тем, как приступить к обработке луковиц тюльпанов, их необходимо тщательно смотреть. Естественно, без снятия шелухи тут никак не обойтись, иначе мы можем пропустить больные места луковиц. Но помните, что чешуя защищает наши луковицы от болезней. Если луковицы прям совсем в плохом состоянии, то их лучше выбросить. Если луковицы мягкие, при нажатии изнутри вытекает жидкость неприятного запаха, это может быть мокрая гниль. Гнили, которые вызываются фузариозом или прям сильно пораженные грибком. Как видите, я уже приготовил чашку с водой, где мы будем обрабатывать луковицу тюльпанов. Чем можно обработать луковицу тюльпанов? Можно применить такие препараты, как Максимфундазол. Также можно применить и марганцовку. Сегодня я буду обрабатывать луковицу тюльпанов железным купоросом. Не бойтесь, железным купоросом я уже обрабатывал лук семейка, все нормально, без проблем. Как правильно развести железный купорос? Нам потребуется 1 столовая ложка с верхом на 400 мл воды. У меня в чаше 1200 мл воды, и сюда я добавлю 3 столовые ложки железного купороса. И все хорошенько перемешаем. Сколько по времени проводить такую обработку? 3-4 часа желательно, но можно оставить на ночь луковицу тюльпанов в этом растворе. Чем хорош железный купорос? Перечисленные мной ранее препараты обладают поверхностной обработкой, а железный купорос проникает внутрь луковицы и тем самым намного эффективнее борется с болезнями, и даже остается в луковице весной, когда просыпаются возбудители болезней. То есть он и весной защищает наши тюльпаны. Теперь опускаем в этот раствор луковицу тюльпанов и убираем на всю ночь. Например, в сарае. Сажать тюльпаны я буду уже завтра, так как у меня вечер. Детки луковиц тюльпанов, кстати, тоже можно обработать в этом растворе. Наступил у меня уже следующий день. И теперь приступим к подготовке посадочной ямы для луковиц тюльпанов. Перед тем, как посадить тюльпаны, подготовьте для них солнечный, защищенный от ветров участок с невысоким уровнем грунтовых вод и рыхлой нейтральной или слабощелочной почвой, лучше песчаной. Тяжелые глинистые грунты разбавляют песком. Давайте затронем тему сроки посадки тюльпанов или когда сажать тюльпаны осенью. Для укоренения луковиц в грунте нужно не менее 2-3 недель в зависимости от погоды. И если посадка тюльпанов проведена с опозданием, у луковиц до заморозков могут не успеть отрасти корни, и весной ваши тюльпаны запоздают с цветением или не зацветут вообще. В любом случае, поздно высаженные в грунт растения будут слабее и восприимчивее к болезням. Высаживать луковицы тюльпанов в сад можно тогда, когда температура грунта на глубине 10 см не выше и не ниже 7-8 градусов. Посадочную яму я подготовил, теперь достаю из сарая луковицы гладиолусов, и теперь я солью этот железный купорос. Слил я железный купорос, дал немножко подсохнуть луковицам тюльпанов, и теперь я хочу провести повторную обработку луковиц тюльпанов. Как видите, здесь у меня кое-где есть механические повреждения, и также у меня здесь есть грибковое заболевание, которое называется сухая гниль. Они, в принципе, не такие страшные для наших луковиц тюльпанов, но все-таки лучше их обработать. Обрабатывать я буду простой обычной зеленкой, которая продается в аптеках. Смачиваем ватку и обрабатываем те места, где у нас есть болячки. Посадочная яма, как я и говорил, у меня уже готова. И теперь сразу определяемся, на какую глубину мы будем сажать луковицы тюльпанов. Когда мы уже определились, то на дно добавляем песок сантиметра 3. Песок нам послужит для дренажа. Это делается для того, чтобы наши луковицы не гнили в земле. Песок равномерно распределяем, и теперь сверху я нанесу тонким слоем обычную простую землю. И тоже аккуратно сверху вот так вот руками распределю. Теперь берем тюльпаны, которые я уже обработал зеленкой, и начинаем распределять луковицы тюльпанов по посадочной яме. Расстояние между крупными большими луковицами тюльпанов я держу
10-15 сантиметров. Лучше даже держать 15 сантиметров. Так питательных веществ для наших луковиц будет больше, естественно. После того, как луковицы тюльпанов мы распределили по посадочной яме, я сюда обязательно добавлю табачная пыль. Табачная пыль защитит наши луковицы от вредителей. Они ее очень не любят. Прям между луковицами распределяем по посадочной яме. Можно даже сверху луковиц тоже посыпать, ничего страшного. Это только плюс. Табачная пыль будет защищать от вредителей луковицы тюльпанов весь сезон. Если у вас нет табачной пыли, можно между луковицами использовать красный молотый перец. После того, как мы все это подготовили, начинаем засыпать наши луковицы тюльпанов землей. Я делаю так. Засыплю землей прям по самый верх, чтобы луковицы скрылись. И потом делаю вторую ступеньку для деток. То есть сбоку я сейчас тоже добавлю песок, а потом немножко добавлю слой земли. Вот видите, у меня сбоку уже посажены большие луковицы тюльпанов, а здесь немножко повыше я сделал специально для маленьких деток тюльпанов. Также насыпал песок, теперь сверху землю, и теперь уже будем распределять детки луковиц тюльпанов. Вот такие вот у меня детки луковиц тюльпанов 2-3 сантиметра. И теперь их начинаем распределять по посадочной яме. Расстояние между детками я держу 7-8 сантиметров. Допускается 10 сантиметров, это только очень хорошо. Чтобы правильно расположить луковицу тюльпанов в грунте, нужно следовать такому правилу. Глубина посадки равна 3 диаметрам луковицы. То есть мелкие луковицы погружаются на глубину 7-8 сантиметров, в зависимости, конечно, от размера луковицы, а крупные на 12-15 сантиметров. Но при посадке следует учитывать состав почвы. На легких грунтах луковицы высаживают на 2-3 сантиметра глубже нормы, а на тяжелых на 2-3 сантиметра меньше. Луковицы деток я также защищу от вредителей табачной пылью. После того, как я землей засыпал луковицы тюльпанов, сверху я наношу перепревший навоз, то есть перегной. Ни в коем случае свежий навоз нельзя использовать. И так вот слоями я делаю. Слой перегноя, слой земли, слой перегноя и опять слой земли. Когда мне осталось добавить еще пару слоев земли и перегноя, я добавлю обязательно фосфорно-калийное удобрение. Здесь очень хорошо подобраны макро- и микроэлементы. Добавлять я буду 30 грамм на 1 квадратный метр. Просто вот так вот рассыпаем по поверхности, и этого будет достаточно. Потом сверху, как я и сказал, я присыплю землей и перегноем. После посадки тюльпанов обязательно полейте водой, если у вас на улице стоит жара. Если у вас пасмурно идут дожди, то, конечно, эту процедуру можно пропустить. Желаю вам красивых цветов в вашем огороде. Всем пока-пока.